скажем. Так, без петлички звук записан. Только завели холодный автомобиль, но на улице почти 30 градусов. Холодный так относительно, да? Сколько в помещении? В помещении 24 градуса. Новая температура двигателя 24. Обороты сейчас упадут, послушаем. Вот обороты упали, уже зацокал. Клиент был уже на этой машине, делали эндоскопию, задиры большие, и жор масла жалуется, и стук на холодном. Зацокало. И перекладка, когда газовая идет, тоже цокают кольца, болтаются, поршни болтаются и цокают. Автомобиль при отпускании газа, слышно, перекладка большая. Горит чек. Все. Александр, привет. Здорово, здорово. Саша у нас отдохнул, как вы и хотели все. Посмотрите, он теперь похож на турка. Догадайтесь, где он был, да? Улыбка на лице появилась, но глаза все равно отрешенные. Он еще до сих пор не понимает, что в России. До сих пор в самолете на посадку заходит. Как тебе, Сань, посадка? Да ничего, нормально. А взлет? Тоже... Ты почувствовал мощь турбин-то, Сань, когда взлетали-то? Ну, Там многие включают GPS-навигатор, Сань, ага. И скорость, ну там же на GPS-навигаторе скорость же, да, в Яндексе-то. Там сотка, 150, 200, 220, пошел на взлет, прикинь. Вроде нельзя с этими. Ну нельзя, конечно, да. Если нельзя, но очень хочется, то можно, да? Практически через одного. Друзья, не поверите, приехал Sportage к нам. Машина ярославская. Какая неожиданность. Да. Но она не ярославская, она была ярославская. Сейчас где-то на другом месте. А, была ярославская, сейчас где-то в другом месте. Да. В общем, владелец стоял в очереди, был на эндоскопии. Какой цилиндр задран? Что там? Помнишь? По-моему, второй, четвертый, третий. Ну, как обычно. Ну, увидим. Угу. Машина на холодную стучит, звук вставлю. Вот, без петлички тут записывал, да? Перекладка большая есть, и присутствует масложор по заявлению хозяина. Да, вот. что-то он сказал, там грамм 250 у него на 1000 километров. Ага. Ну, то есть на 4000 он доливает, говорит, литр. То есть до владельца по техническим причинам мы дозвониться не можем, то есть оставим это. Это не первый владелец, как я понимаю. Нет, машина. Машина в семье в одной она. А. То есть ездил отец. Вот, привозил отец вчера. А так сейчас сын его ездит. Сейчас сын, то есть в одних руках. И машина 2013 года, G4 KD. Пробег 120 с чем-то тысяч, небольшой пробег. Вот. Комплектация люкс, полный привод, соответственно, механика. Состояние нормальное. Состояние хром с Алиэкспресс. Как-то так. Ну, в году в 13-м, в 14-м на эти штуки были модные, Сань. Наверное. Не знаю. Меня эта мода прошла стороной. А тебя, Сань? Не, я не фанат, не поклонник да. всего этого. Ну, в таком среднем техническом состоянии автомобиль. Есть потертости где-то, да, там. Вот. Как-то так. Мы приступили к разборке. Вот, сейчас порадуем вас очередным шедевром корейского производителя. Все ржавое. Значит, где-то повидала соли машинка хорошо, да? Вот, везде даже опора ржавая.
Что еще рассказывал про машину? Ну, что, механика, что с механикой делать будем? А ничего он не просил делать. Я попробовал прокатиться, так по ощущениям сцепление вроде неплохое. Ну, масло поменяем что. В коробке. Да. А этот, ну, его в любом случае сливать, да? Ну да, да. Когда да. механику снимаешь, масло сливается. И что по дополнительному? Ну, стартер-генератор он хотел обслужить, и он хотел ее приподнять. То есть поменять пружины сзади, и поэтому. И поставить проставки. И спереди? Да. Так, еще надо заказывать, ждать. Ну да, скажем. А этот еще момент один, теплообменник здесь не будем устанавливать. Нет, теплообменник не захотел. Ну, все. В общем, сейчас разбираем верх. Здесь все, в принципе, откручивается. Проводочки, фитинги, шланги, вот, разъемчики. Потом снизу все разбираем, снимаем, то есть защиту, вот, брызговик, потом подрамник. И вытаскиваем на стол вот на этот. И на этом столе уже будем препарировать сердце автомобиля. Как-то так. И, соответственно, будем мыть радиаторы. Откручиваем бампер, снимаем, вынимаем радиаторы и моем их. Масло грязное. Не помнишь регламент замены какой? Не говори. Даже не знаю, знаешь, да? не обсуждали это. Так, у нас датчик 6-литровый с поддоном. Ой, с этим, с масляным датчиком. Поддон, короче, 6-литровый с масляным датчиком. Я все перепутал. И смотри, какая ржа. Видел? Да. Масло грязнучее. Сейчас проверим катализатор. И что у нас с лонжероном? Лонжерон зацвел. Вот. 13-й год. Тихо. И он просил еще у него датчик кислорода поменять ему. Датчик кислорода оторвало, Саша говорит, поменять. Просил. Так, двигатель на столе. Ролики все под замену, помпа под замену. Муфта пока еще работает. Вот. Под вопросом. Значит, насчет катализатора. Александр проверил, посмотрел. Есть малейшие минимальные недочеты, но из-за этого удалять катализатор, естественно, не будем. А так он в прекрасном состоянии. В принципе, все. Сейчас смотрим раздатку, разбираем все. Опускаем машину, снимаем бампер, моем радиатор. И начинаем препарировать, как я уже говорил ранее. Хочу показать, что под вентилятором творится, друзья. А то вот так вот. Да я и так пробью, не снимая. Вот смотрите, что под вентилятором. Как вы это пробьете, если вентилятор в этом месте стоит? Вот он, да? Это какой-то трэш. Вот еще одна из причин задиров и перегрева. Перегрева от следствия задиров. Радиаторы помыл, друзья, собираю. Радиатор кондиционера прям очень плохой. Дотрагиваешься, он начинает сыпаться. Очень плохой. Ну, вообще машина не похожа на 13-й год. Такое ощущение, что это год вот такой вот 5-й, 4-й. Ну, просто морда такая гниловатая, просто вся. Плюс радиаторы. Серьезно. Не знаю, вот просто где-то удалось поездить по таким местам, что... Александр говорит, что распредвалы вот внутренности от наружки отличаются в лучшую сторону. Радиаторы в отличнейшем... Ой, это как... Распредвалы в отличном состоянии. Вот, грязи в головке мало. Смотрим теперь поршневую группу. Второй. Задиры, третий, задиры. Это не рабочая. Это нагруженная сторона. Нагруженная сторона. Здесь с другой стороны притертости. Здесь все хорошо. Здесь притертости. Переворачиваем. Первая маленькая полоска притертости небольшие. Четвертый. Ничего страшного. Ничего страшного, терпимо. Только-только началось. И четвертый. Третий, четвертый одинаково. Первый нормальный. Причем по виду так и не скажешь, что тут масло-то ведрами ел. Ну, есть корос-то. Ну, чуть-чуть есть, а вот, допустим, Есть. первый. Да и немного жрал-то 250 на 1000 грамм-то. Ну как немного? Ну и немало. Ну и немало, да, согласен.
Так, раздатка, Саш, посвети. Что там с Да раздаткой? там даже вон смазка еще заводская. Местами сохранилась. Блин, смотри, какие хорошие. Да, хороший цвет. Слушай, уже и обратил ржавчины нету, внимание. посмотри. И ржавчины нету, да. Может быть, здесь посмотри, он мягкий. А? Не, ну а что, так отцальник не дубеет никогда, в принципе. На коробке-то, да? Да, дубеет, который Дубеет раздатки, тот, который вода. тот-то этот, под замену, он плохой. Ага. Так, ну что, продолжаем собирать, Разбирать. разбирать дальше. Вот. Дефектовка у нас такая вот, пальцометрами. Все, замеры будут проводиться уже при росточке, естественно. Вот. Подбирание поршней. И собираем морду. Сняли поддон. Двигатель чистый, не горелый. Абсолютно лакового отложения минимальное количество. Насос тоже чистый. Его не скрывали, вскроем, посмотрим. Вот сейчас нам нужно добраться до колена, до поршней, чтобы показать вам. И у нас накинут бампер. В принципе, все прикручено. Все работает. Сейчас проверим противотуманки. И машина готова к отъезду на парковку. Насос масляный представляем вашему вниманию. Да, он самый. Ну, в хорошем состоянии насос. Тут небольшие натертости есть, но ничего страшного, все рабочее. А на, Покажи. а на шестеренке? А на Вот шестеренке? это? Да, да, а на шестеренке вообще все замечательно, как новое. Не будем менять насос, Угу. ставим старый. Скрутим. Так, ну а и по поршням-то, ну все. Стандарт. Стандарт, да, как говорится. Корейцы молодцы. Все стандартно. Мастера. Кольца залегшие. Первый. Да, первые кольца залегшие, он прямо вообще сильно. Ой. Притом, похоже, что масло-то меняли, потому что не так грязно, а кольца все равно залегли. Да? Да, давай. Следующий, Второй. кричит заведующий. Что там? Ага. У нас тут очень шумно. Ворота открыты, плюс еще во многие гаражи люди приехали. Ага. Третий. И четвертый. Ну, можно сказать, что видели мы гораздо хуже. Ну, конечно. Да, тут ничего такого. Ну, просто поршни-то чернючие. Ну, поршни грязненькие, да. Грязненькие, а сам этот блок-то А чистый. сам мотор, вот насос, сполосни его и можно выдать за новый. Слушай, что-то как-то это вообще чисто. Странно. Вот. Ну да, не то что сполосни, а вообще может. Просто испачкался, пока руками трогал. Да, да, больше от этого. Вон, здесь убери грязюльки на сетке. В принципе, все показали. Машину на стоянку. Это все в росточку. Увидимся с вами после росточки, когда все будет готово, подобрано, почищено. Будем врезать форсунки. Это уже по умолчанию. Вот, все покажем. Родные места под форсунки. Вот, заводские. Почему корейцы их не ставят? Ну, решили, что и так сойдет для россиян. Третий сорт ведь тоже не брать. Третий сорт не брак. Вот и все. Все, всем пока. Счастливо. Привет, Сань. Фух, здорово. У нас есть коллега, партнер Собакана. Вот поршни прислал нам Посмотреть. посмотреть. Что тебе, как тебе? Не, ну там поршни-то на G4 Cayenne мне не очень понравились. И G4 NA. G4 NA такие вот весьма достойные. Но проблема в том, что они стандартного размера. Как-то Всё понял. не особо нужны. Что такое Виктор Рейнс? Что? Да это коробочка просто. А, просто коробка. Ну что, друзья, начинаем сборку вот, нашего моторчика. Что там у нас? КД? НА? КД, да. КД, да, вроде? КД. Ага. Саша сейчас греет все. Что, пальцы сунуть и шатуны на поршни одеть. Или поршни на шатуны. Кому как. Кому как. Вот, греть нужно со всех сторон равномерно, чтобы не было нюансов. Что сделали, Сань? С мотором, с блоком, Так, а что мы с головкой? помыли его, расточили в ремонтный размер, просверлили под форсунки отверстия. Форсунки будут от мотора G4 KE. Голову помыли, отфрезеровали,
Отрегулировали клапана, поменяли маслосъемные колпачки. С ней, собственно, все. И что? И вал помыли, отполировали. Коленвал. Что тут дополнительно будем делать? Здесь мы ничего, насколько я помню, дополнительно делать не будем. Стартер, Ну, по мотору. генератор. Стартер, генератор, да, делали. По мотору еще Теплообменник, по-моему, не теплообменник будем. ставить мы не будем, да, по-моему, больше ничего. Ну, и Катализатор там стоит нормально да, вроде, по, да? по подвеске там он просил поставить ему пружины другие, усиленные, поднять перед, ну и там, по-моему, шаровые поменять еще. Блок тщательно продут, прочищен, протерт после химической мойки. Все каналы масляные протерты, заглушки сейчас будем устанавливать. Сейчас будет Саша ставить форсунки. Вот места для форсунки врезаны. Дополнительное крепление здесь не требуется, потому что это не от ИНА форсунки. Здесь крепление, ну, то есть вот резьба нарезана уже, а вот здесь вот как бы место стопорное, отверстие небольшое такое, прозинковано. И вот форсуночки. Поршни на месте, форсунки прикручены, друзья, вот смотрите, красота. Сейчас вкладыши, колено, нижняя плита, поддон, масляный насос. Все динамометрическим ключом протягивается. Вот. По мануалам. Вот запчасти новые. Вкладыши на месте. Колено затягиваем. Ну что, колено все прикручено, нижняя плита на месте, друзья, все на герметике. Сейчас поддон продуется, прочистится, на герметик посадится. И насос готов к установке. Тоже чистенький. Цепи все новые. Натяжитель новый, да? Да. Нет? Да. Поддон на месте, коробку Сашка прикручивает. Красота. Кстати, поршни забыли сказать. Автовелд. Кольца. Тоже автовелд. Тоже автовелд. Друзья, коробка прикручена, стартер прикручен. Саша настраивает мелкий динамометрический ключ, динамометрический. И прикручивает распред валы. Головка на месте. Вот она, смотрите. Все так же по мануалам затянуто динамометрическим ключом. И теперь распред валы прикручиваются. Потом собираем здесь все. Новое ставим клапанную крышку и навесное оборудование. В общем-то, прикручена головка. Да? Крышка клапанная, то есть здесь крышка передняя прикручена. Ролики, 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 ролики. Ролики под замену. Вот так вот. И начинается навесное оборудование. Провода, датчики, фитинги, фигитинги, трубки, шлюпки, все остальное. Други, недруги, мотор собран. Ролики заменены, помпа новая. Все прокладочки, все новое. Все отлично. Так, машину пригнали. Саша уже снимает колеса, подрамник. Сейчас будем водружать движок. Мотор в отсеке в моторном. Сверху все присоединено. Снизу все присоединено. Сейчас колеса на место. Рулевую рейку подсоединяем. Жидкости. И все будет готово. Хотел показать. Вот, смотрите. Как все четенько тут, да, в багажнике. На спинку специально вот такой этот покупается. Со всякими кармашками. Очень удобный, крепится за подголовники. Все собрано. Сейчас заливаем масло промывочное и антифриз. На этом масле движок поработает у нас, прогреется. Вот, притрется минут 10-15. Потом мы сольем его и будем заливать масло на время обкатки двигателя. Матюль 5В40, да? Правильно? 40-ку? Да.
Антифризик льется. Вот такой вот антифриз заливаем. G48, глисантин. А вот это мобил. И что ты мне хочешь? Тоже глисантин написано. Тот же самый, я думаю, же антифриз. Только в 2 раза дешевле, да? Подешевле, да. Все предохранители на месте. Саш, датчик подсоединил? Да. Кстати, поменял еще нижний кислородник уже. Так, проверка звука. Звук пошел. Поехали. Запускаем. Первый запуск. Без всякой подготовки. Заглуши, заведи заново. Не мучай. О! Все погасло? Да. Не хочешь срать, не мучай жопу. Масляный фильтр оделся? Да. Раз ничего не течет, значит одел. Пошел дымок от коллектора. То, что помазано там везде все. Кондиционер выключить. Ну что, снизу все нормально. Не течет. Саша посмотрел сверху. Смотрим, следим. Тщательно сейчас слушаем работу двигателя. Пока все отлично. Сейчас поднимем автомобиль снизу, все посмотрим и включимся. Саня, это что, покрашено так или что это? Да, эта краска отлетела, когда мыли. Ну все, он погнило. Сейчас покрасим. Я думаю, Так, такие пятнышки ровненькие, да? И они все одинаково, в одно время отлетели. Видно. когда мыл. Ну, он, Да. наверное, пескоструил, когда или что-то делал. Да, это от этого состава. Это было. Ну что, здоровее теперь дышит мотор-то? Ну да. И работает значительно лучше. Да. Сюда свети. Пересвечиваешь сильно. Ага, вот, урежена прямо. Все. По-моему, уже показывали. Если не показывали, то вот. Владельцу обратить внимание. Зашкурить. Глушитель гудит уже где-то. О, слышь, как пердит. Нездорово. Снизу все нормально. Ждем, когда прогреется. Притрется. Сейчас покрасим поддон. И будем опускать, сливать масло. То есть не будем опускать, а будем сливать масло. Нет, сначала опустим. Поменяем масло, а потом покрасим под. Да. Покрасили. Сейчас наливаем основное масло. Поддон же 6 литров. Здесь с датчиком масляного уровня масла. Доливаем антифриз, выставляем уровень и окончательно уже запускаем. Наконец-то все уровни. Все уровни выставлены. Подожди сейчас. Боковые давай. Чё? Ага. А, Так, и этот. Ага. Все, работают фары. И отлично. противотуманки. Че? Ты сказал, вышел. Отлично, говорю. Отлично. Что, Подъем. сейчас погреем. Подождем, пока вентилятор сработает. Это важный момент, друзья. Можно поздравить нас с еще одной машиной. Саш, тебя поздравляю. Спасибо. Обращайтесь. Здесь аплодисменты. Всем поможем. Да. Здесь аплодисменты.
Работает хорошо, дышится отлично машина. Все помыто, почищено, расточено. Все новенькое. Прокладочки новенькие, ничего не засрано. Ляпота. Завтра, значит, что? Завтра воскресенье, завтра отдохнем. А, ты выходной завтра, да? Да. Понедельник что? Ну, она будет работать, естественно, да? Ну, в понедельник, да, поработает. Я Нет, думаю, в воскресенье она будет работать, ты придешь, заглушишь в понедельник. ну, в принципе, да, тоже верно. И зато заодно обкатается. Откатается, да. По дороге куплю бензина. Да. Ну что, в понедельник? В понедельник с утра я ее погоняю, первую половину дня. А во второй, я думаю, что установлю проставки, поменяю пружины сзади, там просили поменять. Спереди поставлю Усиленные. проставочки, да. Фобос. Ага. Сделаю развал, если все будет хорошо. И будем выдавать, наверное, ее. Потому что там человек уже заждался, звонит, интересуется. Ну, я Всё? думаю, что будет все нормально. Для вас уже здесь ничего интересного не будет дальше, так что давайте с вами прощаться, а мы дождемся включения вентилятора. Так что всем пока, до следующих встреч. Пока. Пока, все.